Ребят, вот записываю для истории. Какое небо голубое. Приехали до лавочки, а лавочка не та. Ну вот она. Озерцо. А это типа маленькая, да? Я потерял болт от суппорта, походу. Пацаны, могу сказать честно, я страдаю. Страдаю сильно, сильно, сильно страдаю. Дети летят как угорелые, я за ними вообще не успеваю, слово совсем. То есть ехать не могу, не умею, но пытаюсь бороться. Я соскальзываю, встать не могу. Падаю, не могу ехать. Если я в следующем году поеду, куплю себе резину, ударьте меня, пожалуйста. Да-да, сейчас я поснимаю. А кто виноват, что здесь в лесу стоишь? Ты виноват. Сам поехал. Придурок. Колян. Как впечатление? Андрюх? Да. Андрюх, ты что там, как? Слишком круто. Да, солнышко светит. Птички поют, блядь. Не, на самом деле снегу пи***ет, Колян, навалило. Приехали до лавочки, а лавочка не та. Дальше, оказывается, надо ехать. Я не понимаю. Во, здесь пятаки крутить, да, нормально? Ну, вот она. Озерцо. А это типа маленькая, да? Там второй больше? Дамы, вперед! Thank you.
Ой, они прям рядом, да? Не ломающийся, сгибающийся подножкой. Говно. Не берите, не покупайте. Вот родная. Мы нагазовались, накрутились. Целая коробка снега. Вот и глохнет. Карбюратор замерз. Я уже устал. А что мы здесь поехали, если мы заезжали с другой стороны? Ну, есть другая тропинка, видишь? Да, блин. Хочешь, стойки есть. Хочешь, не в стойке. Он едет как хочет. На подножках лед. Я соскальзываю. Я не могу. Я просто не могу. Простой, но я все равно иду. Навстречу ветер и метель мне минут. Из всех дорог я выберу одну. С каждым шагом набираю высоту. Мой путь непростой, но я все равно иду. Навстречу ветер и метель мне минут. Из всех дорог я выберу одну. С каждым шагом набираю высоту. Пока я еще что-то понимаю. Это был полный ад. Прям. У меня даже руки сводят. Скажи, о чем ты молчишь. Молчать.
будут двое, а за тебя Алексей не расскажет, ладони не стоит. Я больше зимой никуда не поеду. Ни под каким предлогом. Увидимся в следующих видосах. Я просто сдох. Все. Всем пока.